общем, такая штука. Дикого вепря. В королевстве, где все тихо и складно, где ни войн, ни катаклизмов, ни бур, появился дикий вепрь громадный, то ли буйвол, то ли бык, то ли дур. Сам король страдал желудком и астмой, только кашлем сильный страх наводил. А тем временем зверюга ужасный, коих ел, а коих в лес волочил. И король тотчас издал три декрета: зверя надо отдалеть наконец. Вот кто отважится на это, тот принцессу поведет под венец. А в отчаявшемся том государстве, как войдешь, так прям наискосок, в бесшабашной желтоске и гусарстве бывший лучший королевский стрелок. На полу лежали люди и шкуры, пили мед и пели песни, и тут протрубили в дворе трубадуры: хвать стрелка, и в дворец волокут. И король ему прокашлял: не буду я читать тебе морали, юнец. Вот если завтра победишь чуду-юду,
так принцессу поведешь под венец. А стрелок, да это что это за награда? Мне бы выкатить портвейну подью, а принцессу мне и дар мне надо, чуду-юду я и так победю. А король, возьмешь принцессу и точка, а не то тебе раз-два и в тюрьму. Ведь это все же королевская дочка, а стрелок, ну хоть убей, не возьму. И пока король с ним так припирался, съел уже почти всех женщин и кур, и возле самого дворца ошивался этот самый то ля бык, то ля тур. Делать нечего, портвейн он отспорил, чуду-юду уложил и убег. Вот так принцессу с королем опозорил бывший лучший, но опальный стрелок. Я вспомнил, сегодня же одна золотая дата. Вся лента меня просто задрала в лицо. Поэтому я спою песню, которую мало знаю. Я полмира почти через долгие бои прошагал и проплел с батальоном. Обратно на меня за заслуги мои санитарно вызови эшелона. Подвезли на родимый порог, на полуторке к самому дому я стоял и не мел, а над крышей дымом поднимался совсем по-другому. Окна словно боялись, глаза мне взглянуть, и хозяйка не рада солдату, не припала в слезах на родимую грудь, а с руками сплеснула и в хату. Золая листин на стенях, я шагнул в полутемные тени, за чужое за что-то запнулся в стенях, дверь рвану подкатились колени. Там сидел за столом он на месте моем, неприветливый новый хозяин, и фуфайка на нем, и хозяйка при нем, потому я и сами облаян. Мы ходили под Богом войны, артиллерия нас накрывала, но смертельная рана нашла со спины, измена ее в сердце застряла. Это значит, пока под огнем я спешил, ни секунды не весел, он все вещи в дому переставил в моем, и по-своему все перевесел. Я тебя в пояснице согнул, силу воли позвал на подмогу. Чужому порогу, дескать, мир до любовь, вон до хлеба на стол, чтоб согласиями живыми ходила. Ну а он, блядь, даже ухом в ответ не повел, пустота ты положена была. Зашатался некрашенный пол, я не хлопнул дверьми, как когда-то. Спасибо.
Открытые двери, оставь!